Всем привет! Приехала Mazda CX-7. Меняем стойки амортизаторов с опорниками совсем. Остаются только пружины. В общем, у них есть такая болячка, как стук в подвеске. Но это стук осуществляется из того, что здесь вот эта часть, чашечка упорная, она разбалтывается в самой опоре. Вот в этой вот. Ну, куда вставляется подшипник. Вот. Это лечится каким образом? Разбивается пополам, вставляете в тиски, прям вот наставляете что-то, вот так вот, разбираете, и вставляется вот такая вот проставочка вовнутрь, пластиковая, колечком вовнутрь, вот, то есть вот так внутри. Потом дело все сжимается обратно, сжимается и на точке прихватывается. Сейчас я сделаю, покажу, как это будет выглядеть. Так, запомнили, да, здесь ничего нету. Потом там будет внутри вот это пластиковое кольцо, управка. Вот так должно это выглядеть. Вот как-то так должно получиться. Обратно вот эти части я вместе состыковывал. Просто вот одевал гайку и зажимал вот так. Прижимал со всех 4 сторон. И на всякий случай еще на точке. Здесь точку поставил, тут точку, там точку. Чтобы не разошлось. Оно держится ведь на шпильках. Эти части две спрессованные. Вот. И чтобы не разошлось, еще вот точки поставил. Доработали, в общем, эту часть. Стопорник. Теперь внутри вот такая вот проставочка пластиковая стоит. И она, я так понимаю, что уплотняет внутреннюю часть, вот эту вложенную резинку, вкладыш, в самом корпусе. И убирает стуки. Поэтому иногда бывает, что новые поставишь, а оно прям с новья стучит. Вот как-то так выглядит это все. Все затянется, все будет прекрасно. Номер проставки, к сожалению, не знаю. Вот. Но я думаю, что в магазине должны быть в курсе. Так что все. Собирайте свои машины. Всем добра. Пока.